Перед вами лежат тесты, тестовые задания. Вы с тестами знакомы. Значит, дается вопрос и 4 варианта ответа. Вы выбираете из этих 4 вариантов один вариант, который считаете правильным. На столах только кимы и ручки. Инструктаж пройден. Участники готовы приступить к диктанту. Тестирование начинается ровно в 10. Девятиклассница Тамара Лалахоева этнографический диктант пишет не впервые. Историю своего народа школьница знает хорошо, а диктант – лучшая возможность проверить насколько. На вопрос, почему решила присоединиться к акции, Тома отвечает без раздумий. Я очень люблю свой народ, и этот диктант стал для меня возможностью узнать больше о своей республике, о своем языке и узнать, насколько хорошо я его знаю. Цель диктанта – оценка этнографической грамотности жителей, знаний об основах культуры своего народа. В тестировании участвуют люди абсолютно всех возрастов, начиная от школьников и заканчивая учителями и чиновниками. В рамках того, что в ноябре месяце этого года на территории Российской Федерации будет проходить общероссийский диктант, именно поэтому поручением главы было принято решение Министерство национальной политики совместно с Министерством образования проводит этнодиктант по Республике Ингушетия. Комиссия школьная будет проверять, где и проходит данное мероприятие. Затем нам будут направлять 3 победителей от каждой школы. В прошлом году большой этнографический диктант в стране объединил 90 тысяч человек. 35 тысяч писали очно и 50 тысяч онлайн. Тогда к акции присоединился и глава республики. Впрочем, для самих участников диктант – это возможность не просто оценить свои знания, а скорее узнать, где именно эти знания хромают. Да нет, не будет сложно. Если даже будут вопросы о других национальностях, мы же изучаем в школе историю. Я смогу легко ответить на любой вопрос. Я сама очень хотела попасть сюда, узнать, на что я способна, проверить свои знания. Кажется, для участников экзамена оказался не самым сложным. По крайней мере, со шпаргалками и телефонами в руках никто не пойман. Мне так понравилось, все организовано так. Вообще телефонов я вообще не увидела ни у кого. Прям так заинтересованно они выполняли это тестирование. Конечно, чтобы подтянуть знания, одной такой акции недостаточно. Нужно более углубленное изучение истории нашего края, отмечают проверяющие кимы-педагоги. Судя по их работам, мы сделали такой вывод, что проблемы вызвали у детей, у учеников, это словарные слова, устаревшие слова, которые мы не часто пользуемся в своей речи. Дальше, на вопросы дата создания, на даты, на поставленные вопросы по истории нашей республики, и дети, и учителя справились хорошо. Эта проблема, ее можно решить. Немножечко надо доработать учителям в свою программу. И, кстати, работы подписывать не обязательно. Диктант пишется анонимно. Мака Кельматова, Рахман Цуров. Новости 24.